Ну вот и мне довелось выйти на эту сцену. Я хочу начать свое выступление с такой пародии. Это пародия на бардовскую философию. Ну, частенько бывает, слышишь песню, а смысла не понимаешь, хоть убей. Ну, вот как-то навеяло. Я сегодня постиг глубину, глубину бытия или быта. Я с разгона мозгами нырну в дебри недр, что до сих были скрыты от моих неказистых потуг. Побороть, дорасти, доразмыслить, видя взоры друзей и подруг, те, кто в этом ни капли не смыслят. Им убогим куда уж понять тайный смысл, глубину умозрения, необъятного им не обнять. Им бы пиво, да банку варенья, настоящий философ-поэт чует чем-то передним, наверное. Ну а эти бедняги 100 лет своим скудным седалищным нервом, углубляясь в глубин глубину, понимая большие понятия, я щекою небритой прильну к тонкой талии в розовом платье. Голубая мечта уж близка, ее хлещут душевные розги. Подойдет ли твоя нагота к моему облысевшему мозгу? Вот немного еще, и тела сойтятся, как море и суша. Что такое? Куда ты ушла? Вот скотина, нагадила в душу.